За в нашій програмі ми використовуємо самі дешеві матеріали, і такий нас наш біч своєрідний. дуже часто приходиться мати справу зі старими дошками, які абсолютно непридатні, і ми їх міняємо. Тут в даному випадку ми зустрілися з, зі старим паркетом. І як виявилося, то є подарок долі, тому що не завжди паркет буває поганим. А наш паркет восьмилітній наразі виявився, що він перебуває в стані самої своєї чоловічої зрілості і красоти, і тому. Нам в данном выпуске дуже повезло. Итак, наша рубрика «Паркет». В этом помещении очень добротный, это дубовый паркет, и, как говорит наш прораб Олег, это лучшая его пора его жизни. Мы шлифуем наш пол, постепенно уменьшая зерно наждачки от сороковки, потом сотка и 150-ка. Это поможет нам убрать все шероховатости, а также снять слой лака. шпаклевкой для паркета. Мы заделываем все трещины и после этого опять шлифуем. Далее пол мы хорошо пылесосим, чтобы убрать всю пыль. Затем покрываем ее специальной грунтовкой паркетной. И сверху наждачкой легкой затираем, для того, чтобы убрать весь ворс. После чего мы покрываем первым слоем лака. И когда он высыхает, мы покрываем специальным пакетным гелем. Он э, делает пол абсолютно ровным и гладким. Гель высох и выровнял нам полностью поверхность. Мы покрываем финишным слоем лака.